Друзья, всем огромный привет! Сегодня у нас 19 февраля 2026 года. Сильная метель, практически белое молоко, ветер метет снег, такая ненастная погода. На улице минус 10 градусов. Прорубь, конечно, в проруби каша, снег со льдом, но вот удалось немножко ее почистить. И даже как-то я раздумываю, стоит ли сегодня окунаться, поскольку уже силы затрачены на очистку проруби, то, наверное, я думаю, стоит. А вы, тем не менее, подписывайтесь на канал и ставьте лайки. А сейчас давайте зайдем в нашу раздевалочку и посмотрим все-таки, какая температура воздуха. Было минус 10. Да, получается минус 10 градусов сейчас на улице, но когда сильный ветер, надо обязательно прибавлять градусы. Ветер сильно уносит тепло. Напомню, дорогие друзья, вы на канале «В воде и на суше», а мы погнали.